Здравствуйте, меня зовут Раповицкий Константин. Моя семья является томственными пчеловодами. И меня всегда так интересовал такой удивительный продукт, как мед. И почему мама его использует почти везде? Воду пьет с медом, кашелем лечит ледка с медом, и на лицо мажет мед. И я целенаправленно задался себе этим вопросом, и вот что у меня получилось. Мед – это сладкий вязкий продукт, который вырабатывают пчелы. Пчеловоды рекомендуют начинать свой день с ложечки меда. Он укрепляет иммунитет, оздоравливает нервную систему и повышает работоспособность. С древних времен считали мед пищей богов и символом смерти. Мед – единственный в мире продукт, который который не портится более 1000 лет. Это доказали археологические раскопки. Виды меда. Мед бывает луговой, гречишный и так далее. Мед используют в медицине и в косметологии. При простуде не обойтись без меда. Он прекрасно лечит кашель и является обеззараживающим и противовоспалительным средством. А главное, в нем много витаминов и полезных веществ. Мед бывает дикий, цветочный и падевый. Как мы качаем мед? Папа достает из улья запечатанную рамку. Далее он ее ножичком распечатывает. Далее ложит в медогонку. Она в методу центрифуги крутится. И из медогонки вытекает вкусный, полезный мед. И все-таки, как же отличить настоящий мед от поддельного? Первый вариант. При хранении настоящий мед кристаллизуется, а поддельный расслаивается. Второй вариант. Один вес литра меда составляет 1,4 килограмма. Последний вариант. Настоящий мед текет непрерывно. И я хочу вам показать, что этот мед настоящий.